Здравствуйте, мои дорогие! Думаю, многие уже удивлены, что я все-таки делаю с камином, который был все-таки в кирпичиках и опять в кирпичиках. Оставлять то, как было, уже нельзя было, потому что камину 30 лет. Между кирпичами образовались микротрещинки, и через эти трещинки проходил угарный газ. Как понимаете, это опасно, и это очень опасно. Он не видим, не ощущаем, но можно угореть и отравиться. Перекладывать камин – это слишком дорогостоящее мероприятие, так скажем. И хороших печников сейчас вообще просто не найти. Тот печник, который был, его уже, к сожалению, нет. Это наш родственник, отец моей двоюродной сестры. Человек был с хорошими руками, золотыми руками, отличный печник. И вот его творения, его печки и камины до сих пор еще служат. Больше 30 лет, прям верой и правдой. Прям хорошие воспоминания о нашем дяде Сереже. Перекладывать, то есть, этот камин теперь нам некому, но он нам очень нужен. Это второй источник отопления в нашем доме. Первый — это у нас печка с водяным отоплением, с водяным контуром, так скажем. Печка находится у нас в самой кухне, и потом по водяным, по батареям, так скажем, по трубам у нас это все циркулирует по дому. Циркуляция у нас самотечная, без всяких насосов, потому что у нас выключают частенько свет зимой, и поэтому как бы оставлять себя без света и переходить на генераторы тоже нерентабельно. Бензин дорогой, соляра тоже дорогая, сами понимаете. А в деревне оставаться без отопления в период, когда у тебя минус 38, минус 40, это такое себе удовольствие. Поэтому у нас такое минимально оптимальное отопление получается. И без камина, говорю, нам очень сложно, потому что когда начинаются морозы январские, вот эти крещенские или китайские, как у нас еще есть морозы в Приморье, не знаю, как у кого, у нас дважды и крещенские, а потом еще и китайские, февральские. Они очень холодные, они с ветрами у нас морозные, до минус 40 и с влажностью большой. Очень как бы быстро вымерзает дом, поэтому нужно его максимально отапливать и максимально энергосберегать. Утепление дома буду делать, обязательно в этом году постараюсь, потому что очень дорого и топить такой большой дом. Дом большой теперь, почти 80 квадратов у нас. Ну, для нас большой, потому что мы вдвоем остались с мамой. Детки уже выросли, уехали, разъехались, живут своей жизнью и приезжают только в гости. Вот. И да, и без камина нам никак. Поэтому было такое решение принято просто оштукатурить камин и потом сделать вот такие кирпичики. Они практичные, их хорошо обслуживать, и если даже пройдут какие-то трещины там или что-то еще случится, в любой момент можно это все снять и переделать опять же. Так что вот такая красота. Нам очень нравится, не знаю, как передает вам это все камера, конечно, сейчас буду дальше монтировать, дальше делать, смотреть. Но в данный момент это все хорошо. Посмотрим, как это будет в эксплуатации. Я сейчас буду продолжать делать камин дальше в зале. Там вы увидите немножко того, что уже у нас в зале произошло. В той комнате большой, которая у нас зал 33 квадрата. Полный обзор нашего дома будет, обязательно будет. Будет он немножко позже, потому что я хочу сначала вам показать все, что происходило за период с ноября и по настоящее время. Ну все. Вам хорошего просмотра, а я пошла дальше работать и дальше для вас снимать.
Thank you.